Хеллоу! Это снова опять я, ваша любимая Маша Схамон. Ну что ж, вам понравился? Вам, вам понравился мультик про Лунтика? Пишите в комментариях. Сегодня я вам расскажу о мультике про... под названием Винкс. Школа волшебниц. Вот. Это одна из моих любимых кукол. Раз, минутку. Это моя из одна, из одних любимых кукол. Ее зовут. Ну-ка, скажи, как тебя зовут? Привет, меня зовут Флора. Я очень красивая. Я, прин... Я... <coughs> Я принцесса. Цве... Я... Я фея и принцесса цветов. Очень люблю цветы. У меня есть друзья по имени Блум, Муза, Стелла и Рокси, моя, моя самая лучшая подружка Муза. Мы с ней, мы с ней всегда вместе. Она всегда мне помогает. И слышали? Ее зовут Флора. Она очень красивая и очень умная. Моя любимая куколка. Все говорят, э, все говорят на Винкс. Э, разные гадости, что появился новый мультик Монстр Хай, но я как его так ну, ну я тоже его люблю, но Винкс я тоже люблю. когда появился новый мультик по имени Монстр Хай начали любить только его. Ведь на свете есть и много других мультиков. Зачем же обсирать Винкс? Винкс тоже очень хороший мультик. Давайте ребята дружить в мире и дружбам. Да, давайте, а то нас совсем не, не смотрят больше. Хорошо, Флорочка, спасибо. Будем дружить в мире. Ну ладно, до свидания. То мне нужно ее еще покупать и переодеть. Ну все, мы договорились. Дружим в мире и в согласии. Все, до свидания. Ставьте лайк. Не забудьте. До свидания. Пишите в комментариях мои видео.